Представь, ты просыпаешься после 4000 лет сна. Мир вокруг узнаваем. Земля та же, небо тоже. Но все, что ты знал, исчезло. Твои хищники, твои сородичи, растения, которыми ты питался, даже паразиты, которые жили только на тебе. Ты вернулся, но домой не попал. Именно это может случиться уже через несколько лет. Ученые научились читать ДНК существ, которых нет на Земле тысячелетиями, и они собираются их вернуть. Но сегодня я хочу поговорить не о том, как они это делают, а о том, что будет, когда исчезнувшие вернутся.